Сергей Александрович Есенин. «Колокольчик среброзвонный». 1917 год. Читает Лев Литвинов. Колокольчик среброзвонный, ты поешь, иль сердцу снится? Свет от розовой иконы на золотых моих ресницах. Пусть не я тот нежный отрок в голубином крылье в плеске. Сон мой радостен и кроток, а не здешнем перелеске. Мне не нужен вздох могилы, слову с тайной не обняться. Научи, чтоб можно было никогда не просыпаться.